Я вам скажу, что сейчас, когда они едут к нам на нашу землю, они едут как тузики с поджатыми хвостами. Почему? Потому что народ им уже свое слово сказал. И мы знаем хорошо, что сегодня доверие украинского народа к этой власти. Мизерная. Процент недоверия превышает 80%. Такого никогда не было за все годы независимости. И это приговор оранжевым, которые посчитали, что можно в Украине на нашей земле проводить и внешнюю, и внутреннюю политику, оторванную от точки зрения украинского народа. Как вы считаете, это правильно будет? Для меня очень важна ваша точка зрения, потому что мы сегодня, наш актив фракции партии регионов в парламенте, разъехался по всей Украине для того, чтобы с людьми посоветоваться. И я сегодня вот уже четвертый город запорожской области, где я встречаюсь с людьми, и реакция везде одинаковая. И я уверен, что такая же реакция будет и в центре Украины, и на западной Украине. Я думаю, это их достижение за все годы их правления то, что они нас объединили всех против себя. И сегодня мы с вами как никогда едины. А может быть случится чудо, и вдруг они эффективно заработают. Но чудо не случилось. К сожалению, произошел самый худший вариант, который можно было только ожидать. Сегодня мы имеем падение экономики около 30%. Сегодня мы имеем огромные международные долги, которые загнала нас эта оранжевая команда. 11,5 миллиардов долларов. Они взяли только в этом году. А представьте себе, за все годы независимости Украина получила кредитов только 2,5 миллиарда. Они загнали в долги не только нас, но и будущее поколение людей, которые будут жить на Украине. А куда пошли эти деньги, никто не знает. Мы хотим изменить жизнь к лучшему или нет? Да. Мы хотим, чтобы эта власть ушла навсегда из истории Украины. Мы должны сделать все, чтобы эти годы никогда не повторились, чтобы действительно они остались в прошлом как черная страница в жизни украинского народа. Спасибо. Да, да, дорогие гуляйпольцы. Спасибо. Спасибо. Разрешите мне вручить сертификат гуманитарной помощи от партии регионов. 20 тысяч повязок от эпидемии власти. Я правильно говорю или нет? Дай Бог, чтобы они нам не пригодились. Если когда-то пригодятся, чтобы они пошли на пользу здоровья нашим людям. Как вы скажете, так я и сделаю. Спасибо. Низкий вам поклон. Victor Viktor, yeah. yeah. yeah.